Так, итак, 1 900 000, 25 квадратов. Вот такой номер. Вид на зелень, на дорогу. Там у нас 300 метров остановка общественного транспорта. Здесь у нас за горой 300 метров сразу море. Вот. Кухонную зону здесь можно сделать, потому что коммуникации все есть. Вот санузел, кафель лежит, душевая, зеркало, вытяжка. Вот такой вот номерок шикарный. Кому надо, телефон внизу в описании.